Привет! Если вы нашли этот ролик, потому что завели машину и услышали вот такой вот звук из своего кондиционера, то я вас поздравляю, вы нашли то, что искали. В ролике я быстро, но подробно расскажу, от чего может быть такой звук, что точно стоит делать, а чего делать не стоит. В первую очередь не стоит пугаться и думать, что вы по-любому попали на какой-то дорогостоящий ремонт. Потому что ремонт каких-то комплектующих от кондиционера — это всегда дорого, это всегда неудобно, потому что их делают только специально обученные люди в специально обученных местах и тому подобное. Плюс обычно все покупают запчасти на бэушке, потому что купить там новый компрессор всегда очень больно. На бэушке вы покупаете опять-таки кота в мешке. В случае с таким звуком бояться этого не стоит, потому что, скорее всего, причина банальна. Причина в том, что у вас просто не хватает фреонов в системе. Другое дело, что его может не хватать уже опять-таки по разным причинам. Либо где-то есть утечка, что плохо, либо это просто естественные потери фреона, которые могут происходить в процессе эксплуатации автомобиля. Раньше я думал, что фреону деться некуда, он циркулирует в замкнутой системе, и в принципе в своей прошлой машине, в позапрошлой, я ни разу не заправлял кондиционер, в этом не было никакой необходимости. Но вот сейчас столкнулся с тем, что услышал такой свист и решил разобраться, с чем он может быть связан, как это лечится. Собрал информацию от мастеров по кондиционерам, собрал информацию от всех, кого мог собрать, и решил ее выложить в этом сжатом коротеньком ролике. Значит, что нам нужно сделать? Нам нужно поехать на ближайшую станцию, где есть оборудование, которое позволяет заправлять кондиционеры, и люди, у которых есть руки и голова. Они должны проверить, есть ли в системе где-то утечка. Потому что если в системе есть серьезная утечка, это может быть связано с повреждением комплектующих кондиционера, либо с тем, что перетерлись, например, трубки, шланги, особенно если они идут под днищем автомобиля. За зиму из-за действия реагентов они могут просто тупо потрескаться, могут быть какие-то микротрещины, через которые выходит летучий фреон, либо это могут быть серьезные большие трещины, но тогда кондиционер у вас перестанет работать очень быстро, он перестанет свистеть и в принципе включаться. Если же проверка покажет, что утечки у вас нет, у вас просто недостаточно фреона по каким-то естественным причинам, что он улетучился, здесь есть как бы два таких пути, по которым обычно вам предлагают пойти. Первый — дозаправить до нужного давления просто, второй — это выпустить все из системы и заправить по рекомендуемым нормам. Те самые рекомендуемые нормы вы можете найти под капотом автомобиля, где-то это будет наклеено на пластике, где-то будет на самом капоте, но в любом случае где-то указано, сколько должно быть фреона в системе. От себя я бы рекомендовал все-таки полностью перезаправить систему, залить ровно столько, сколько необходимо фреона, и быть уверенным в том, что все будет хорошо. Почему не дозаправить до нужного давления? Потому что из-за разности температур, в тот момент, когда вы дозаправляете систему, и, например, когда на улице резко потеплеет, можно очень сильно не угадать с тем, сколько нужно было залить, собственно, фреона, и получить какие-то механические повреждения системы, что в дальнейшем как бы будет дорого стоить. Либо же сразу, если вы решили немножко сэкономить и просто дозаправить до нужного давления, приехать тогда, когда на улице будет довольно тепло. Чем теплее, тем лучше. Потому что фреон имеет свойство расширяться, и, соответственно, давление в системе очень сильно растет, возрастает нагрузка на узлы в системе. У меня все. Надеюсь, видео было вам полезно. Надеюсь, вы перестали паниковать по поводу шума от вашего кондиционера и не пожалеете за это скинуться по лайку и, возможно, даже подписаться на канал. На этом канале я должен каждый день 365 дней в году выкладывать хотя бы одно видео. Видео бывает разной тематики. В основном, конечно, тема спорта. Ну и встречаются вот такие ролики вроде этого. У меня все. Пока-пока.